Так, ну что ж, снова всем здравствуйте, с вами Дариди, и мы играем с вами в Хищные машины, это самая первая игра. У нас пятый уровень, давайте продолжим. Вау-вау-вау. Жизни предлагают купить, но мы не будем. Блин, они только мне мешают. Твою маму. Валим, короче, отсюда, меня сейчас убьют. Так, попробую так, за мной угнаться. Отлично. Вау-вау-вау. Эпик. Чуть-чуть осталось. Чувак, давай же. Уровень 5, так. Сохранить. 49 рублей, нет. Чем мы проиграли? Ладно, давайте продолжим. Чувак, гони, давай уже. Нет, 3 жизни есть, давайте попробуем все-таки выиграть. Кажется, все нормально. И причем никого нет, никто знает. А, вот он, погнался. Ладно, удираем от него. Турбо закончилось. А, я же могу еще прыгать. Я забыл про этот прыжок. Так-то проще немножко. Так, приготовимся прыгать. Кто его знает, что там впереди? Там впереди финиш. Я аж перевернулся от счастья. Могу еще раз. Так, дальше. Нам казалось, значит, бомбы мне подсказывают. Ого, уже гони. Турбо. Отлично. Что-то пока бомб я не вижу. Справились. Хорошо, даже справились. Замечательно. Кристаллик взяли. Бомбу я так и не встретил. Далее. Че, у меня последняя жизнь, ребят? Тьфу, чуть не упали. Чуть не упали туда, куда не нужно. Дальше все сложнее будет. Нифига себе, какая звезда была. Твою ж мать. Сколько тут бонусов, но они мне нафиг не нужны. Какая дорога, кто ее делал? Я что, в России, что ли? Вашу ж мать. Так, на серебро сделали. Последняя жизнь. Чувак, едь. Газуй уже. Ух ты ж, блин, сколько вас. И все норовят меня съесть. Вкусная машинка я. Sir, it's care.
Отлично, это было очень эпично. Бомба, бомба, бомба. Что мы еще и выпустим? Если почувствуем хулиганов рядом. Твою ж мать. Отлично. О, блистательно. Прощайте, уродцы. А, все, закончились жизни. Ну, неплохо с вами прошли. Можем посмотреть, сколько. А, нет, нельзя посмотреть. Ну, в другую часть посмотрим. Вот, с вами был Дарит, ребят. Подписывайтесь на мой канал. Кто не подписан еще, ставьте палец вверх. Обязательно все, кто подписан и не подписан. И будет вам много еще чего интересного. Пока что, всем удачи, всем до скорого. Пока-пока.